Ребят, всем привет! На улице, как только посветлело, я решил посмотреть, что же стучало у нас в подвеске на автомобиле Hyundai Accent. И сейчас вам кое-что расскажу и покажу. Смотрите, появился стук в переднем левом колесе. Этот стук был именно на небольшой неровности, какие-то небольшие кочки. На маленькой скорости от 5 до 20 км в час появлялся стук. Как только ты начинаешь превышать больше 20, километров 40, 60, 70 и выше, этот стук пропадал. Я много чего переделал на этом автомобиле. Каждый стук, в принципе, мог уже определить, потому что если такой стук, понятное дело в этом, если такой, дело в этом. Но этот стук, конечно, у меня было много сомнений, потому что я вроде бы как бы знал, что это стучит, но с другой стороны также и думал, что проблема будет крыться в рулевых наконечниках, либо в шаровой. Вот, это уже последний вариант. Но я начал с чего? Давно не менял стойки стабилизаторов. Задние, кстати, поменяли, потому что тоже был стук. Я сразу понял, что это дело в них. В принципе, там больше стучать нечему, если только не сайлентблоки стабилизатора поперечного. Смотрите, я сразу же купил передний левый, не снимая колеса, не заезжая там куда-то на осмотр, не переплачивая лишний раз деньги, я сразу купил стойку стабилизатора. Она недорогая, по-моему, рублей 200-300 стоит. И сразу же взял один сайлентблок, получается, поперечной устойчивости, ну, стабилизаторы, короче, поперечного стабилизатора, сайлентблок. Там их два, но я решил пока попробовать поменять один, потому что я их как бы года 2 назад менял, но хотел бы проверить, в нем или не в нем дело. Ну и тут, короче, как говорится, снял колесо, решил посмотреть, поменял, кстати, вот этот сайлентблок, сейчас вам покажу. Вот он так выглядит. Меняется, кстати, смотрите, прорезь может быть как справа, так и слева, но вот этот острый угол должен быть левее, то есть вот так надо ставить. Видите, здесь такой как бы идет спиленный угол, он специально идет, чтобы, получается, чтобы нормально вот этот хомут зацепился и как бы вот так перевернулся и ровно встал. Там, видите, на подрамнике идет тоже такая горочка. Вот под эту горочку как раз и обрезан вот этот угол. Вот. Ну и что я думаю? Думаю, проблема не в нем по-любому. Он вроде как целый, но решил подстраховаться и его махнуть. Снял, короче, стабилизатор старый. Это у нас CTR-ки. CTR-ки ходят очень неплохо. Именно стабилизаторы, я не говорю про все именно запчасти. Там рулевые наконечники я менял, быстро летят, короче, эти CTR-ки. А также и шаровые быстро летят. Но вот стойки стабилизатора вроде как держатся. Ну, решил махнуть, поставить, короче, какой там Китай, не знаю, поставил вот, ну, новая вроде бы как бы. Этот я выкидывать не буду, также оставлю. Стойка стабилизатора целая. Сам, получается, вот эта вот резинка тоже вроде бы как целая, но все равно думал, что дело в ней. Но как сейчас проверить, да? Как сейчас проверить рулевой наконечник, как проверить рычаг, да, передний? В принципе, можно монтажечкой. Но я, короче, взялся вот так вот за рулевой наконечник и начал вверх-вниз дергать. И смотрите, в чем прикол. Вот что гремит. Гремел, короче, рулевой наконечник. Будем менять парно. Меняются они парно. Ну и сразу же поедем на схождение. Потому что колеса будут кривые, руль будет кривой. Все равно придется как бы платить. Вроде бы мелочь, да. Каждая там рублей от 300 до 800, по-моему. Более-менее рублей 500-700 стоит один наконечник. Вроде бы мелочь, да. Там рубля 1,5 отдал, поменял. Но вот не тут-то было. Еще, наверное, придется за схождение двушку отдавать. И вот такая вот проблема, она не постоянно, но год-полтора. И как бы это расходник. Расходник постоянно приходится менять. Вот она гремит. Печалька, короче. Ну ладно, все равно как бы сами все это определили. Не переплачивали в сервисах. Сами также это все поменяем. Здесь все очень просто. Здесь вот гайка отворачивается, снизу отворачивается, пара ударов, снимается. В принципе, с этой стороны где-то, может быть, аккуратно все смажем со смазкой здесь резьбу. Где-то
ну, с этой, с той стороны где-то плюс-минус час, полтора-два. Вот. Ну и как бы, как-то так. Наконечники у меня с запасом лежат. Шаровые с запасом. Короче, с запасом все всегда покупал. Знаю, что покупать, потому что расходники, они все равно всегда пригодятся на этот автомобиль. Вот. Колодки, правда. Еще, короче, такая ситуация произошла. Поднял ручник, короче. И получается, трос ручника справа лопнул в барабане. Я вскрывал, смотрел в барабане, пропал ручник. Но скажу так, смотрите, колодки в принципе недорогие. Колодки стоят где-то, я покупал 700 рублей комплект. Лучше сразу купить 2 троса, потому что была такая ситуация. Слева, короче, я поменял, рвался уже, да, не первый раз рвался. Слева поменял, короче, новый, справа не менял. Через там какое-то время небольшое справа тоже, короче, порвался. И пришлось, короче, потом новый покупать справа. А тут уже и слева опять подизносился. Ну, понимаете, что лучше такие вещи менять парно. Ну и сразу же, я думаю, лучше поменять колодки. Вот. Потому что, ну, колодки реально, конечно, у всех по-разному. Я как-то помню, было дело, вскрывал. На машине уже 10 лет катаюсь, что только не менял. Колодки, наверное, уже раз 20 менял. Вот. Было такое, что раз снял, а они новые. А я комплект уже купил. Вроде бы как и надо поменять, а с другой стороны смысл менять. А тут наоборот вскрыл, короче, недавно. А колодок нету, чисто пластины металлические уже, все до металла. Ну, думаю, ладно, надо поменять. И в итоге, короче, уже запустил до того, что я про это забыл. Тормозят колеса, не тормозят, непонятно, вроде тормозят. А тут, короче, ручник оборвался и все, короче. И я сразу думаю, раз будем менять троса, значит, будем сразу же менять комплект колодок. Вот. Ну, что по ходовке могу еще сказать? Вот эти все стуки, бряки, в принципе, это все мелочь. Ну, реально, вообще. Первое, давайте возьмем. Я видеоролик назову, сколько там? Шаровые рулевые наконечники, стойка стабилизатора, сайлентблоки поперечного. И пятую причину, наверное, назовем. Что еще пятую? Пятая причина — это стойка. Стойка тоже бывает, что выходит из строя, тоже бряк начинается. Давайте, короче, назовем видеоролик 5 причин, по которым может греметь подвеска. Рулевой наконечник, как у меня, брякает. Второе, это рычаг, шаровая. Шаровая меняется отдельно, если кто не знает. Где-то 2-3 замены можно сделать, потом лучше не рисковать. Вот. Сайлентблок. 3 поперечная вот это вот стабилизатора. Рулевой наконечник, шаровая, сайлентблок, стойка стабилизатора и сама стойка. Также и сзади поперечный вот этот стабилизатор, там тоже 2 сайлентблока. Бывает подизнашивается, тоже начинает греметь. Стойка стабилизатора бывает изнашивается, тоже начинает брякать. Как-то так. Вот эти вот 2 сайлентблока на поперечном стабилизаторе бывают изнашиваются, тоже начинает брякать. И причем очень сильно начинает брякать. И у меня был такой случай, я даже отдельно видеоролик для вас делал. Я помню, ребята говорят, типа, братан, спасибо, что помог, мы не могли найти. Короче, всю ходовку перетряхнули в сервисе, все пересмотрели. Не могли определить, откуда идет стук. Ну, у тебя, говорит, все нормально, все в порядке. Вот. Ну, я, короче, выезжаю, опять еду, у меня бам-бам-бам-бам, короче. Давайте назовем 6 причин, сейчас еще одну покажу. Ну и в итоге, короче, я уже запарился, открыл капот, залез, короче, головой туда, Женьку посадил за руль, он, короче, по кочкам едет. И я вот так вот голову, короче, засунул и слушаю, откуда брякает. И я вот, ну, реально уже понял, сразу стук шел вот с этого стабилизатора поперечного. Я понял, что дело в сайлентблоках. Поменял вот эти вот резинки, вот эти вот. Смотрите, ребят. И стук сразу же прекратился. А в сервисе ничего найти не могли. Ну реально, вот я никогда не подумал, что вот из этих резинок может греметь. Давайте назовем 6 причин. 6-я причина, ребят, это суппорта. Суппорта — это проблема. Видите, на 3 стяжках я стянул. Меня много кто ругал, говорил, вот, да ты там это... типа колхозник, там еще как-то, что-то. Ну, ребят, уже, наверное, лет 5 езжу так. Не знаю, нормально все. Диск надо поменять будет.
Вот. Тут либо, короче, суппорта комплект менять, либо направляйки, там смазка какая-то графитовая, смысла нету. Потому что здесь, короче, что бы ты ни сделал, они все равно будут греметь. Я ремкомплект покупал направляек, бесполезно. Вот. И вот так вот на стяжках и гоняя. В принципе, стука никакого нету. Вот, ребят. Ну, в принципе, как-то так. Я думаю, кому-то, возможно, этот видеоролик поможет. Ой. Пора собирать все. Вот. В принципе, на этом все. Не забываем подписываться, пока в видеоролике есть драйвер снимать небольшой. Но все равно уже что-то начинает так все. Что он остановился? Начинает так все надоедать уже, если честно. Желание потихоньку начинает пропадать. Как-то так. Возраст уже свое берет, и постоянно одно и то же снимать, показывать. Одно дело помощь, второе дело, как сказать, как правильно выразиться, чтобы никого не обидеть. Каждый труд должен как бы оплачиваться, да? Тут как бы монетизация, да, там какие-то копейки платят. На эти копейки ты покупаешь какую-то новую крутую камеру, которая более качественно снимает. А тут, короче, ну, сами понимаете, что происходит в стране, и везде доходы, монетизация, там все такое уже начинает потихоньку угасать. Ну и, соответственно, доходы уже там и так как бы платили копейки, а сейчас вообще ничего не платят, короче. Вот, и как бы снимаешь ты это все, вроде и людям помогаешь, с одной стороны контент запиливаешь, а с другой стороны ты это все снимаешь, труды вкладываешь, да, свои, нету никакой уверенности на завтра, нету никакого, как сказать, ну, скажу прямо, если ты вот эти все ролики делаешь, там 1000-2000 роликов, в один прекрасный момент может так случиться, что, допустим, там где-то ты на площадке вот выставляешь, к примеру, да, и раз там твой весь контент просто за один день, там, за 1 секунду удалят, или там заблокируют, там, допустим, не буду говорить, какие площадки, и все, что ты делал, все, что ты снимал, это все просто пропадет. Об этом я тоже стал задумываться, и это будет очень печально, поэтому сейчас вот у меня есть такое время, немножко уделяю. На жесткий диск приходится все свои видеоролики переписывать, перекачивать контент, там, потому что роликов очень много, там тысячами роликов, тысячи роликов я там выставлял, и тысячами роликов еще не выставлял. Просто снимаешь, они копятся, и в итоге, когда я их выставлю, я без понятия, возможно, даже их, может быть, больше и не выставлю, потому что там, ну, там реально их очень много. Вот, как-то так, ребят. Всю камеру заляпал. Ну, вот так вот, пока тепло, начал потихоньку ковыряться. Ладно, заговорился я уже. В принципе, на это все. Всем пока-пока. До новых встреч.